Охуеть. Снимаешь, чтобы показать потом, куда вы нас таки загнали, да? Нихуя не выйдет здесь. Там нахуй, он уехал бы сюда, блядь. Смотри, пошел, ёба. Ой. Потихо надо, потихо. Наоборот, избавить. Слава. Он полезет. Вышел, блядь. Я Я тут яму ебал. Горы эти, ебать, их в рот, да. Я ебал эту дорогу! Это пипец, да. Я тебе говорю, блядь, они никто не верит. Всем поебать, надо лес, блядь, и все, блядь. Какой нахуй тут лес? Я вот там думал, ты упадешь нахуй. Здесь, да? И, блядь, ты